Построившись у здания отдела чрезвычайных ситуаций района Басарабяска в канун профессионального праздника, спасатели первым делом почтили минутой молчания своих коллег из района Теленежд, которые 26 ноября прошлого года погибли, исполняя свой служебный долг. С Днем спасателя присутствовавших поздравил глава районной администрации. Он подчеркнул важность той работы, которую выполняют работники отдела чрезвычайных ситуаций. Спасибо за ту работу, которую вы выполняете во благо жителей нашего города и нашего района Басорогаз. Вы должны всегда помнить о том, что вы находитесь именно в первых рядах, что вы для нас очень дороги, что мы всегда вас ценим. С праздником вас! Как отметил Николай Киндигелян, по случаю праздника отдел чрезвычайных ситуаций из районного бюджета было выделено порядка двух тысяч леев. Затем начальник отдела Филипп Рачила зачитал благодарности, а также отметил дипломами отличившихся сотрудников. По его словам, спасатели неоднократно доказывали, что способны быстро реагировать на самые неожиданные и сложные ситуации. На фарде инчендии помпиери, сарватори, Помимо тушения пожаров, пожарные спасатели выполняют много функций. В случае ДТП помогают пострадавшим, спасают утопающих животных, эвакуируют людей, имеют еще много других обязанностей. Игорь Скрипник спасает жизни людей уже на протяжении семи лет и считает это своим призванием. Для меня эта работа определенный стимул и гордость, потому что в жизни надо быть полезным кому-то, а этой, этой профессией мы помогаем другим людям, оберегаем их их имущество. И... Их жизни. В чем ну. сложность в вашей профессии? Сложность в том, что эта чрезвычайная ситуация предполагает э, такой фактор, что фактор неожиданности, будем говорить так, и иногда бывает немного сложно работать э, с населением, у которых произошла, произошла чрезвычайная ситуация. И он Никулицы работает в отделе чрезвычайных ситуаций всего три месяца. Свои ощущения во время первых выездов на пожары он хорошо запомнил. Ну, вот, персонально. Не каждый человек сможет здесь работать. С начала года было зарегистрировано три пожара. Когда выезжаешь на место происшествия и видишь все своими глазами, для этого нужно иметь смелость. То, что там происходит, не каждый психологически может выдержать. Всего в отделе чрезвычайных ситуаций района Басродаска трудится порядка 20 человек, которые ежедневно стоят на защите человеческих жизней и их материальных ценностей.